Всем привет, друзья! И сегодня мы с Йошей и Евой сбегаем от убийцы. Мы сейчас находимся в игре Freezer Facility. И, ребята, привет, что с вами происходит? Привет! Привет! А мы тут ползаем, да. Как в прошлый Так, я раз с мы вами. плавали, теперь ползаем, да. Мы червячки. Да-да-да, дождевые, видимо. Или тараканчики, я не знаю. Ой, фу, какие тараканчики, Ева. Что еще за тараканчики? Я не хочу быть тараканчиком. Вот червячком я был в такой же, так сказать, игре. Нет, стоп, я выживший. Все в порядке. И я. Так, я тоже выжившая. Ага. Отлично, значит мы все выжившие, да. Давайте открывать дверки. Что тут у нас? Где тут? Попробуем найти друг друга или как? Да, я пытаюсь хоть кого-то. Я уже взламываю. А, ты уже взламываешь? Ничего себе. Да. Все, Ульян, давай искать просто компьютеры тогда. А я забыла, что тут открывается дверь на Е. В моей любимой игре забыть, что дверь открывается на Е. Ну как это так? Но я уже тоже нашла компьютер. Я тоже нашел. Получается, мы нашли 3 разных компьютера. Похоже на то. Да, это очень хорошо. Ой, меня еще парень другой нашел, а никто из вас не нашел. Вот как это работает? Вот ну как это понимать, а? Не знаю. А еще почему-то, посмотрите на клавиатуру, почему это кирпичи. Вы замечали вообще это, нет? Да, я давно уже заметила. Да-да-да, я тоже только что хотела об этом сказать. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, убийца, ты пришел ко мне. Почему опять ко мне? Да что такое? Почему я первая? Почему? А у меня тут парень косячит. Он не нажимает на ешь. А я тоже отвлеклась. Судя по всему, кстати, вы не так далеко от меня. А ко мне тут, кажется, ловец пришел. Ева, уходим, Ева! Ева, ты видела? Да, я закрыла дверь. Кошмар. Ну-ка, отстань, убийца, отстань. Так. Да, убийца не стал зацикливаться на мне и побежал к вам, видимо, потому что я все-таки успела от него сбежать. О, здорово. Это хорошо. Я прям была в шоке, конечно, да. Так, стоп, у нас 2 компьютера сломано, а ты свой не доломала? Ну, почти доломала, да. Ага. Чуть-чуть осталось. Ой, я вижу Еву, вижу. я Ева, ты отвлеклась, что я косячишь? отвлеклась. Что косячишь? Я за тебя засмотрелась. Ну ладно, тогда простительно, тогда ладно. Так, буду помогать тебе тогда. Спасибо. Давай. Подожди. Так, я буду пытаться вас найти. Стоп, Ульяна, а ты закончила свой компьютер? Да, А, только что. все правильно. Ёши, Нет, спрыгиваем. Так, ты не успела закончить, не успела, да? Нет, я не успела, буквально секундочка осталась. Зато спрыгнула. Да. Ой, я вижу там, мне кажется, я сейчас вас найду, я вижу там сломанный компьютер. Ой, я вижу эту убийцу, О, подожди. Ой, Ева. А мы доломали, да, Ева, здорово. Ульяна, пошли сюда срочно. Так, убегаем. Заходи. Так, что-то я вас не вижу, кстати. А тут уже ломали компьютер? Точно доломали? Не знаю, но тут написано ошибка. Ну, давай посмотрим на всякий случай. А почему я не могу зайти? Ну, смотри, он уже зеленый. Почему я не... А, это другая лестница. Все нормально. Так, Так, аккуратно, ловец снизу. О, аккуратно, Ульяна. Все так быстро. уже? Так, я открываю желтенькую дверь, которая, я не знаю, как объяснить. Не открываю, тут убийца прям за мной. Ничего себе, я убежал от нее. Мне кажется, или там... О, Осторожно. только не я. Вот это да! Как она меня не поймала, непонятно. Кошмар, что ей надо? Так, уходим в другую сторону, давайте к другому выходу. Пойдем к другому. Так, стой, подожди, туда же идет убийца. Да. Так, открывайте прошлое. Все, отмена операции, отмена тревоги. Ой! Так, там красный свет, я вижу красный свет, мне страшно идти туда. Ой-ой-ой. Я согласен с тобой. Так, ну, Надежда. Ну, пожалуйста, не беги ко мне. Я открыл. Привет! Привет, отлично. А я тоже почти открыла. Ты с другой стороны, Ева. Да, но вы же сказали бежать к другому. Все, отлично. Побежали. Так, Ева ушла. Побежали, отлично. Слушай, это было как-то слишком Ура! легко.